А это что, усиление сигнала? Вот эта антенна какая Да. Для, для мобильной связи, да? Я так да. Понял? Ну, давно у него стоит. Ага. А это баня, да? Да. Сколько тут земли получается у него? Ох, и лаванда пахнет. Надо домой парочку сорвать, чтоб пахло. У него тут я бачил виноградник, бу, бассейн. Ага. И, и по моему разало, да? А, ага. У него интересный, он там брал, он брал, брал места знал. Угу. Вчерахня его красота таких у нас там мало. Ну, все морозки, выражаем. Бассейн сейчас спущенный. Ну там только стоит те аварийные запасом, что-то метод, помню, я прямой. Там нет А тут, я так понял, для червяков. Емкость. Помидор, то есть ходил. Да. Зараз ніхто нічого не садить. І, і маліни нема. Да? Щось взагалі малина не вродила. Абрикос в цьому році теж почти. У нього крафту не, не було. Не було, у нас теж немає. А воно ну, просто у заморозки були, якраз як абрикос свіла. Да. Те ж саме у нас. Все померло. Мы и дым пускали. Ну, знаете, дым ага. помогает. Та не ага. помогает ничего, если морозгар не пришел. Ну да. Это литня. А баня там открыта, да? Да, вот я пришли. Нет, тут да. Да. Ох, блин, а бассейн заброшенный. Надо его... Тут жара. А что мы года два назад, я наймал людей, и мы... Вимили були. Так. А що, вода откуда тут взялась? А, запас, її не повинна бути, щоб його... Ну и то и без знает контейнер. Ну его надо чистить, это капец, да? Ух, тут жарко. Нагрелась. Він открывал тут Нічого Ага. Він. Да, сейчас откроют.